Приехал к нам Chevrolet Lachetti на замену гидрокомпенсаторов. Парню капиталили мотор. Ну, я думаю, тут уже видно, куда не доставала кисточка и куда она доставала при мытье двигателя. Отмыто все качественно. Но это ничего страшного. Вот у нас гидрокомпенсаторы после капитального ремонта. Под каким ракурсом-то вас видно будет? О! Они просто выеденные кулачком распредвала. Причем есть гидрокомпенсатор, где он в двух местах. Вон он, видно прям, его съело. Он вращается, его в этом движении ничего там не ограничивает, поэтому тут его съело крест-накрест. А есть гидрики, которые съело ай-яй-яй как. Прилично глубоко. Ну и жалоба клиента была, то стучит, то не стучит. О, как видно. Ну понятно, он гидрик повернется поперек кулачка, не стучит. Потом в какой-то момент вернется обратно, загремело. И у нас таких тут гидриков половину. Красавчики, которые капиталили этот двигатель. Но если ребята не могут визуально увидеть такие недостатки, страшно уже подумать, что там у нас в моторе происходит. Бугеля тут на распредвалах тоже какие-то замечательные. Во-первых, тут цифры по порядку не попадают. В какой-то момент времени здесь керном сделаны метки. В какой-то момент времени там сбоку еще нанесены царапки. И совпадают только последние метки, сделанные керном. Сколько раз эти бугеля поменяли местами, тоже непонятно. Ребята, относитесь к своей работе более качественно, внимательно. Всем удачи в ремонтах.